Привет! Сегодня я тебе расскажу, чем понадобится навык поставления тента в условиях домашних. Сегодня я захотел попить чай и просто провести время на террасе, но идет дождь. Я тебе покажу, как быстро и просто поставить тент. А еще один крутой узел для тента, который поможет тебе поставить и не только тент, а еще одеяло, покрывало и просто любую ткань. Как я уже сказал, у меня есть тент. Если у вас нет тента по какой-либо причине, то я советую вам использовать клеенку или какой-нибудь плотный кусок ткани. Еще я вам покажу узел, который подходит для тента, если у вас нету специальной дырки в тенте. Я его много раз использовал, поэтому у меня он порвался в один день, когда был сильный ливень. И поэтому я вам покажу еще дополнительно узел. Для начала я расстелил тент на всю площадь, которая мне понадобится. Также в тенте есть вот такие вот крепления под веревку. Первое и второе. Но на этом краю у меня порвалось крепление в один прекраснейший день. Поэтому я попытаюсь сделать по новому методу. Не знаю, как оно будет держаться, потому что делал я его в первый раз, именно это крепление. Но я посмотрю, и у нас должно все получиться. Значит, здесь я немного обвязал об столб. Вы можете обвязать об любую поверхность, столб, ветка, что угодно. Потом берем вот такую петлю, проворачиваем ее вот так вот. После чего делаем из этого конца веревки еще одну петлю, проворачиваем ее. Сильно можно не затягивать, потому что оно держится через это, и через это не выскочит. Но если у вас оно протягивается вот так само собой, то тогда можно поставить сюда любую палку, и оно не развяжется само по себе. Соседская собака решила испортить мне все видео, но дождь идет, а мы продолжаем вязать. Значит, тут все по уже накатанной схеме. Завязываем. Делаем такой вот узелок, протягиваем и затягиваем крепко. Значит, здесь я немного обвязал об столб. Вы можете обвязать об любую поверхность, столб, ветка, что угодно. Потом берем вот такую петлю, проворачиваем ее вот так вот. После чего делаем из этого конца веревки еще одну петлю, проворачиваем ее. Сильно можно не затягивать, потому что оно держится через это, и через это не выскочит. Но если у вас оно протягивается вот так само собой, то тогда можно поставить сюда любую палку, и оно не развяжется само по себе. Я прикрепил ко всем 4 точкам опоры, это сейчас не натянуто, поэтому в финальном виде оно будет выглядеть чуть-чуть иначе. А еще вода не будет скапливаться вот здесь. Я повесил уже 3 точки опоры. Я пока не полностью натянул веревки, точнее, поэтому он может выглядеть не сильно натянуто. Также я столкнулся с проблемой, что гирлянды, которые вот тут висят, они находятся над тентом. И я сейчас буду вот ту веревку перевязывать. Но для начала завяжем вот этот узел. Берем
Вот я натянул тент. Основная функция тента — это спасание от дождя. Также, если вы на природе, вас достанет дождь, то вы будете знать, как натянуть тент. Если вы хотите больше бушкрафт лайфхаков, то тогда подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.